Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас, мои дорогие зрители, гости, подписчики. С вами, как всегда, ваша Ольга. Мои хорошие, всех вас хочу поблагодарить за ваше внимание, за вашу теплоту, за ваши лайки, за ваши хорошие комментарии, за ваши донаты. Земной вам поклон. Давайте сегодня сделаем отсыпочку на такую тему. Какие перемены летят в вашу жизнь? Если тема вам интересна, загадайте, пожалуйста, на себя, посмотрите на песочек, назовите свое имя, так и спросите, какие перемены летят в мою жизнь. И давайте посмотрим. Я надеюсь, вы все уже настроились. Давайте посмотрим, какие перемены летят. Пусть высшие силы вводят моими руками, пусть откроют то, что скрыто. И то, о чем мы так сильно желаем узнать. Ух ты! Тут у меня сильный человек вышел. Мало того, что сильный, так еще и очень мудрый. Очень мудрый. Невероятно мудрый. Здесь постижение какой-то тайны, какого-то секрета, какой-то истины. Какие перемены? Это рост. Это рост, развитие, прогресс. Вот если тезисно сказать, вот что летит в вашу жизнь. Вам по судьбе в ближайшем времени, ближайшие, может быть, сутки, может быть, неделю, месяц, стать более сильным человеком, стабильным, самостоятельным и просветленным. Здесь, начиная от раскрытия каких-то секретов, нахождения истинного пути и заканчивая именно познанием чего-то скрытого, того, что от вас ускользает. Смотрите, у вас идет наполнение с двух сторон. Здесь как и тонкий мир, так и наш физический. Здесь явно человеку откроется более, чем было доступно ранее. Смотрите, мало того, еще физическое здоровье. Человек крепнет, становится мощнее, здоровее. Если были какие-то хвори, если были какие-то неприятности, они отступят. Также физическая и эмоциональная опустошенность уйдет. Здесь прям как нескончаемый поток энергии в вас входит. Мои хорошие, такое впечатление, что вы над собой очень крепко работали. Кто-то чистки проходил, делал, кто-то действительно обучался, развивался. Значит, ваша работа, ваши усилия, ваши старания не пройдут даром. Здесь произойдет просто вау-эффект. В один момент посмотрите на себя в зеркало и себя не узнаете, насколько сильно вы преобразитесь. У девушек, ну и у мужчин, в принципе, тоже может так отыграться, что вы физически занимались, да, там пропадали в спортзале, а возможно что-то делали с собой, своей внешностью, как-то прорабатывали, меняли свой имидж. Потрясающий эффект вы увидите. Мало того, что вы сами его увидите, так вы будете просто обласканы со стороны окружающих. Вот люди будут прям с таким, знаете, восторгом на вас смотреть, подходить, спрашивать, говорить, комплименты, знаете, вот хорошие пожелания, говорят, вот, да вот ты молодец, и я так хочу, вот подскажи, научи. Кстати, кто-то, возможно, с этим свяжет свою дальнейшую жизнь и судьбу. Может быть, вы для себя откроете какое-то новое дело, увлечение, вот именно связано с вашей проработкой, как ментальной, так и физической. Так что, мои хорошие, перемена будет в вас. Самая главная перемена, вот корень нашего рисунка, это вы. И то, кем вы станете, как вы расцветете, как вы преобразитесь. Вот, мои хорошие, вот это главная перемена. Дальше идем. Давайте немножечко по негативу пройдем, да, потом в позитив перейдем. Из негативного здесь у меня расставание идет. Расставание, но оно, знаете, какое? Люди расстанутся для того, чтобы в будущем опять соединиться, но уже раз и навсегда. Возможно, у кого-то выпадает командировка, отъезд. Может быть, вы с любимым человеком, скажем так, встретитесь и расстанетесь, разъедетесь по своим городам. Но вы, вот это ваше расставание, это отправная точка на ваше совместное будущее. За этим расставанием придет долгожданная встреча, теплая, добрая, наполненная чувствами и эмоциями. Здесь люди
люди, во-первых, и ценность друг друга оценят на этом расстоянии, а во-вторых, вот прям это горючее желание быть единым целым, жить в одном порыве, дышать одним и тем же воздухом, да, в одно дыхание. Здесь люди расстанутся для того, чтобы в будущем встретиться, и по вот этому ангелочку, видите, Святой Дух над вами, над вашей парой. Здесь однозначно будет союз, крепчайший союз. У кого-то это будет заключение брака, а у кого-то, кто уже в браке, да, вот такое стоическое решение, что все, вот это мой человек, что бы там ни случилось, ни произошло, самый любимый, самый ценный, самый важный, самый нужный. С этим человечком иду по жизни я на постоянной основе. Никто другой мне не нужен. Да, какой бы там человечек ни был, иногда вредный, противный, но это мой человечек, мой любимый человечек. И так у мужчины будет, и у женщины. Вот такое ощущение. Замечательно. Еще момент, вот тоже связан с этим рисунком. Если мы посмотрим, здесь за спиной у мужчины, ну либо у женщины, стоит третье лицо. Видите, третье лицо. То есть здесь пара, люди в объятиях, а здесь третье лицо само по себе стоит. Значит, если вы были в треугольниках, неважно с какой стороны, с вашей ли это стороны треугольник, со стороны вашего партнера, может быть, даже у кого-то четырехугольник отыграется. Здесь у меня идет рождение счастливого союза. Создание, рождение, либо восстановление счастливого союза. Как это отыграется? Вот вы зашли на мою цыпку, вы смотрите, вы в треугольнике, вы одно из действующих лиц. Значит, это предсказание для вас. Вам быть с этим человеком, вашим любимым, в союзе, союз, который будет свыше благословлен. Так что переживать, накручивать себя и думать что-то негативное не стоит. Вам с этим человеком по судьбе идти по одной дорожке. Что бы сейчас между вами ни происходило, кто бы там между вами не стоял, не мешал, эта помеха, она исчезнет, уйдет. Ваш интерес, он выигрышный. Дальше, мои хорошие, здесь картинка, видите, мама либо папа, да, ребеночку дает наставление, а ребеночка уже кто-то ждет, да, дверь его ждет, новую жизнь. Здесь отыграется как выбор пути для своего ребенка. Это может отыграться, как вы будете провожать своего ребенка куда-то на учебу, может быть, будет переезжать, уезжать, может быть, уже взрослый ваш ребенок, да, скажет: мама, пап, я хочу жить там где-то далеко, да, там мое будущее, там у меня может быть работа, семья и прочее, прочее. И вам придется отпускать вашего ребенка. А кому-то придется выбирать путь для своего ребенка, то есть куда пойти учиться, где себя применить, чем заняться. Значит, хорошие мои мамы, папы, кто меня смотрит, вот прям услышьте меня правильно. Ваш ребеночек, каким бы он там разгильдяем не выглядел, да, либо как бы вы не переживали, что он неряшливый, либо какой-то вот непоседа, это самое плохое, что вы можете делать. Ваш ребеночек умненький, умненький, доверьтесь ему. Здесь очень важно предоставить ребенку свободу, свободу выбора. Не вы должны решать, где учиться ребенку, а его спросить, либо ее, что ты желаешь, что твое сердце просит, кем бы ты хотела быть, чем бы заниматься. И вот действуйте на мнение ребенка. И если ваш взрослый, например, сын, ребенок, дочь уезжают в другой город на постоянное место жительства, либо на учебу, отпускайте. Отпускайте со своим материнским, отцовским благословением, с любовью отпускайте. Ведь это очень важно, ребенку начать жить самостоятельно. Не в космос же улетает ваш ребенок, и не на другую планету. Да, мы живем в страшное время, когда и границы закрываются, и когда там целые страны на карантины уходят. Но тем не менее, вы должны пойти на этот шаг, потому что вы делаете благо для своего ребенка. Вот я вам серьезно говорю. Это будет, конечно, сердце будет щемить, будет и страшно, и неприятно, но это нужно будет пережить. Доверьте своему ребенку. Не такой уж он глупенький. Это хороший ребеночек со светлой головой, с помыслами, понимаете, он у вас перенял очень много, и мудрость вашу, и ваши взгляды. Не пропадет. Не пропадет. И это будет намного лучше для вашего ребенка. Вот выбрать свой путь и идти по этому пути, чем сидеть рядом с вами и пытаться жить вашей жизнью. Вот просто со стороны посмотрите. Вы как любящий родитель должны отпустить и не думать про негатив. Переживаете, сердце ваше не на месте, идите в храм. Идите в храм, помолитесь. Хотите дома, помолитесь.
Попросите Боженьку, чтобы защитил, чтобы надоумил, чтобы лихих людей с пути убрал. Попросите об этом. Зачем же вы вот тревожитесь и переживаете? Не надо. Надо отпускать, девочки. Вот приходит такой момент, когда нужно действительно отпустить. Доверьтесь своему ребенку, поверьте в него. Это будет гораздо и важнее, и это вот прям то, что каждая мама, каждый отец должны дать своему ребенку. Доверие. Доверие и уверенность, что ребеночек не подведет, и все будет хорошо. По поводу негативного еще хочу момент важный сказать. Это неприятель. Неприятель, либо неприятельница, может быть даже какой-то конкурент, злопыхатель. Значит, за вашей спиной человек, который вас, ну скажем так, либо недолюбливает, да, скажем помягче, недолюбливает. И пытается вам всячески насолить, и против вас, может быть, даже какие-то разговоры ведет, либо людей собирает, может быть, сплетни какие-то распускает. Ну, то есть ведет активную подрывную деятельность против вас, либо против вашего дела. Неважно, вот что имеется в виду, да, важно то, что этот человечек на ваших же глазах попадет в большую неприятность. То есть ту яму, тот капкан, который готовил для вас, сам туда угодит. Мало того, этому человечку достанет еще наглости вас потом в будущем просить о помощи. То есть на ближайшее будущее. Ну вот я смотрю приблизительно на 2 месяца. Если вдруг кто-то из ваших недоброжелателей, либо людей, в принципе, которые с вами рядом, ну такая серая, даже не черная, серая лошадка, там под подозрением, попадет в какие-то неприятности и сразу же начнет просить вас, сразу знайте, это именно этот человек. Вот что хотите, делайте, но не помогайте. Серьезно не помогайте. Потому что здесь могут быть последствия. То есть вы человеку поможете. Знаете, как из ямы вытащите, отрухнете, там, да, еще там, может быть, с собой что-то дойдете. Человек окрепнет и опять начнет еще там, с тройным усилием против вас работать. Если человек попал в эту неприятность, это все, что он готовил для вас. Просто Боженька так распорядился, да, что его прям пометили. Да, шельму Бог метит, так говорят. Вот не помогайте. Если будет просить, скажите, ну, Бог поможет. Бог поможет. Ничего, что я могу сделать? У меня свои дела, там, дети, семья, работа. То есть найдите предлог. Поверьте, если вы поможете, вам еще прям этот человек еще как мстить будет, что о, как он меня унизил. Мало того, что лучше, чем я, так еще вот, пожалуйста, меня из этой ямы, да, ямы вытащил, еще вот смотрите, как это так? Ну, я тебе покажу. Не надо. Не надо, туда не зря этот человек попадет. Если попал, пусть сам выбирается, если хватит ему сил и возможности. Здесь, знаете, как человек должен раскаяться. А когда ему все так легко дается, еще и вы смотрите, да, ему помогаете, а как он раскается, как он поймет, что он натворил не то. Не надо этого делать. Просто вот пусть все идет, как идет. Так, вернемся к положительным моментам. Положительных моментов у вас гораздо больше. И да, вот корень, помните, нашего рисунка, это вы развивающийся человек, это замечательно. И еще хочу сказать по поводу отношений. Здесь вот отношения у кого-то будут украдкие, не знаю, как это правильно сказать. Здесь люди друг друга любят, но по каким-то обстоятельствам, по каким-то причинам они не могут жить счастливо. Да. Либо они в принципе не могут проживать на одной территории из-за помех, либо они не могут в своих отношениях, в своей семье обрести мир. Здесь, знаете, у кого-то прям отыграется 100%, что мешают родители вашего партнера. Неважно, кто меня смотрит, мужчины, женщины, просто ваш партнер и родители партнера слишком сильно назойливые, слишком сильно вмешиваются, пытаются что-то там свое, какие-то свои порядки, какое-то свое мнение там, да, постоянно высказывают. Просишь, не просишь, все равно высказывают. Постоянные какие-то звонки, приди, сделай то, сё, 5, 10, то есть отвлекают. У кого-то деньги просят, у кого-то время отбирают. То есть постоянно идет вот оттуда. Прям, видите, труба, да, труба, которая высасывает всю энергию, все силы, ну и, конечно же, раздражает очень сильно. Значит, мои хорошие, тут совет один. Собирать вещички и переезжать как можно дальше. Жить они вам не дадут. Ну вот серьезно, да, я не могу сказать, что они там плохие, против вас настроены. Ну, то есть там своя шиза какая-то, которую сложно понять.
Они считают, что они делают все правильно, что они не вредят, а наоборот помогают. То, что у вас в семье, либо в ваших отношениях уже просто трэш какой-то, ну, им непонятно. То есть они могут обвинить кого угодно, кроме себя, да. И, возможно, ну, так сложилось исторически, да, что очень сильное влияние имеют они на вашего партнера. Вот, ну, не может выбраться, да, ну, воспитан человек в таких условиях. То есть он так привык, для него это нормально, либо для нее это нормально. Жить в такой ситуации. Значит, мои хорошие, собираем вещи и куда глаза глядят. Причем у вас будет возможность переехать. Здесь вот прям как либо неожиданно вы что-то увидите, услышите, узнаете. Либо вы будете, например, в поиске каких-то, может быть, предложений, работы, либо возможностей, и вам прям вот как боженька пошлет такой сигнальчик, что вот, пожалуйста, смотри, вот есть город, там такие-то вакансии, такие-то предложения, вот бери, переезжай. Вот у вас даже обстоятельства таким образом сложатся, что вы прям захотите переехать. Это будет не спонтанный переезд, и да, это будет перемена в вашей жизни, очень сильная, громкая. Это нужно будет сделать. Вам, вашей паре, вашему союзу как второй шанс дают на то, чтобы вы жили, не тужили в радости, в счастье, в любви. Но только где-то там, на своей территории. Конечно, вас будут оттуда, там, издалека трогать, если вы переедете, но эффекта уже такого не будет. Я вижу, что здесь люди могут, вот шанс есть, и Бог вам посылает такой шанс, чтобы вам сблизиться, соединиться, объединиться и действительно жить одной семьей, быть счастливыми людьми, убрать эту помеху. У кого-то прям отыграться может еще и как помеха в законах. Да, это не обязательно там родители, помеха в законах. Может быть, вы живете в разных странах, может быть, вы разных национальностей, может быть, там религия у вас разная, да, вот какие-то блоки стоят, вам трудно преодолеть эти препятствия. Значит, мои хорошие, здесь кто-то должен решиться и сменить локацию. То есть либо вы должны ехать к своему партнеру, либо партнер должен будет приехать к вам. Кому-то придется все-таки отказаться от своей привычной жизни. Либо двое отказываются ради союза, либо один из партнеров отказывается. Все, у вас есть все шансы, все возможности. Тут вам даже, знаете, как даже стечение обстоятельств такое будет, что вам прям как подсказка, да, что нужно что-то делать, там, ехать, переезжать, уезжать. Если вы, например, девушка, встречаетесь, либо общаетесь, да, с иностранцем, любите вы друг друга, но чтобы вам вместе быть, да, кто-то должен рискнуть, уехать, переехать. И вот, например, да, вы попадаете под сокращение. Вот вам и сигнал, что вот, меняй свою жизнь, тебе не за что держаться. То есть работы у тебя сейчас нету. Давай, едь к своему любимому. Либо там в стране вашего любимого человека какие-то неприятности происходят. Ему сигнал, что вот, пожалуйста, у тебя здесь не за что держаться, давай едь к своей любимой женщине. Значит, здесь эта ситуация, тут вам высшие силы помогут на то, чтобы объединиться, быть вместе. Дальше, мои хорошие, ключ вам выходит прямо в центре. Это ключ как от тайны, так и от новой жизни. У кого-то прям отыграется дословно ключ от новой квартиры, от нового места жительства. Кому-то суждено узнать большой секрет. Секрет, который может поменять все в вашей жизни. Вот прям расстановка сил поменяется, приоритеты поменяются, желания поменяются. Вот знаете, действительно прозрение, глаза-то откроются, причем так широко-широко. Все станет ясно, все станет понятно. Поймете, от чего и почему у вас что происходило, и что вам нужно делать, чтобы все было хорошо и идеально. Кто-то действительно получит ключ от своей собственной квартиры, от дома. Может быть, это не будет ваша там собственность. Может быть, вы найдете дом своей мечты, сможете его там на долгосрочный период арендовать. Либо, вот особенно для девушек может так отыграться, что мужчина вас позовет быть хозяйкой его дома. Причем вручит вам все ключи от своего дома, не только от дома, но и от своего сердца. Понимаете, мои хорошие? Здесь вот прям обретение. Через этот ключ идет вам обретение. Дальше у вас идет весть. Весть откуда-то очень издалека. Весть, которую вы совершенно не ждете. Либо вы уже отчаялись, да, получить эту весть. Через время она вас находит. Находит вас эта информация. Здесь будет именно информация. У кого-то это будет как, не знаю, приглашение, разрешение. Что-то будет акцептировано. То есть вот большой повод для радости. Нереальный повод. Здесь у вас не только радость будет, но и праздник. Вы прям, знаете, себе позволите расслабиться, посмеяться. Кто-то прям даже будет кричать «Ура!», да, и прыгать до самых звезд. Мои хорошие, очень хорошее событие. Прям такое
Я даже не знаю, с чем его можно сравнить, вот насколько оно вас наполнит. Кстати, у кого-то может даже по вот этому знаку отыграться, что женщина, которой ставили там какие-то нехорошие диагнозы, ну, либо мужчина, да, получает, там, не знаю, список проведенных тестов, да, и там написано, что на самом деле произошла ошибка, ничего у вас там страшного нет. Либо что есть вот такое лечение, вас приглашают на лечение. То есть очень благостная весть идет. Может быть, кто-то из девушек забеременеет. Особенно касается тех девушек, у которых по медицинским показаниям там говорили, что все, нет, забудьте, не будет. Кого-то, может быть, пригласят на какую-то дорогостоящую операцию по квоте. Понимаете? Вот именно это несет для вас какое-то двойное, тройное назначение, причем плюсовое. Ждите, вот буквально вот эта ситуация, ну, месяца максимум. Вот эта вот ситуация произойдет. Мои хорошие, песок вышел замечательный. Я вам вот все, что могла, сказала, советы, рекомендации дала. Я верю, что у вас все будет хорошо. Вот прям опираюсь на этот рисуночек. Если хотите, сделайте принт-скрин экрана, вот прям расширьте, да, чтобы был вот этот человечек и ключ, да, чтобы вот прям самое лучшее поскорее у вас исполнилось. На этом у меня все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.